Младшая дочка Аллы Пугачевой и Максима Галкина Лиза стала настоящей чемпионкой. Девочка получила первую медаль за успехи в плавании. Радостной новостью певица и гордая мама поделилась с поклонниками в своем инстаграм, опубликовав снимок Лизы с медалью рядом с братом Гарри. Первая медалька за плавание. Молодец, Лизок, подписала фото Пугачева. Отметим, что Лиза очень разносторонняя девочка. Она танцует, поет, рисует и занимается разными видами спорта. А вот ее брат Гарри, по признанию родителей, больше всего увлекается техникой.